Всем привет! Вы на канале Макси Блог, и сегодня третья часть влог в лесу. Со мной мой друг Сережа, брат Дима. Ссылку на его канал Дима Лапа я оставил под первой частью в описании. И мой брат Паша. Я больше не буду говорить, ссылку оставлю, то, что я оставил ссылку, потому что мне это надоело. Вот. Закончилось в прошлой части на том, на скучном. То, что мы просто пошли в какую-то часть. Сейчас мы пойдем куда-нибудь в другое место. Давайте вон в дерево. Мама. Я, конечно же, все эти видео, как вы уже поняли, буду не выкладывать сразу, но снимаю я их все вместе. А, там какие-то ямочки прям под землей, и я в них проваливаюсь. Ребят, я боюсь. Блин, сколько их тут, охренеть, ребят, вообще реально Это странно. змеиные ноги. Мы сейчас уже скоро будем уезжать, так что только до следующего раза. Ждите видео. Наверное, долго не... смотря как вы будете набирать лайки. Ладно, Дим. А что, больно? Как-то так. Да. Ну, короче, пошли. Ай, Дима, блин, наркоман. Я говно нашел. Фу. Да, кстати, здесь кто-то ходит и срет. А может, это ты насрал? Кстати. Такой незаметный такой. Нас уже зовут. Мы пойдем. Погнали. Нас уже зовут. Мы сейчас только что купались недавно. Вот, нам сказали, чтобы мы высыхали. Вот, и мы сейчас сюда пошли высыхать. Мы сейчас через крапиву пойдем. Нет, крапива была там. Да, все уже оделись. Если хотите продолжение, это видео должно собрать 10 лайков, и будет продолжение. Ставьте лайки, если вам нравится такое. Подписывайтесь на канал Макси Блог. Всем пока!